Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Максим Эверстов, и я приветствую вас на интеллектуальной игре «Эрудит». Это второй сезон, и сегодня мы будем проверять знания у наших игроков, у ребят со школ города Якутска. Сегодня у нас будет отличная возможность узнать не только, что они знают, но, может быть, даже вы для себя откроете что-то новое среди наших вопросов. Как вы видите, это командный тур, он отличается от первого сезона тем, что ребята работают в парах. Может быть, в парах у них получится даже лучше. У нас был очень динамичный, сложный, энергичный блиц-тур, где мы отсеивали, и 8 пар прорвались к нам сегодня. Вы готовы увидеть, кто из них будет эрудитом? Тогда пристегнитесь и начинаем. Для начала я напомню правила нашей игры. У нас всего было 32 человека. Среди них 16 прорвались сюда. Будет 8 пар по 2 человека, и мы сформировали команды, провели жеребьевку. Они готовы отвечать. Они сидят здесь, волнуются. И кто эти люди? Справа от меня волей судьбы оказались одноклассники. Это Василий Елизаров. Василий, помахай в камеру. И Виталий Дмитриев. Виталий? Угу. Слева от меня Артем Чупров и Яна Максимова. Ребята будут сражаться. Каждая команда сегодня покажет свой максимум. Прежде чем мы узнаем немножко о том, кто они такие, сначала вспомним наших спонсоров. Наши спонсоры остались прежними с первого сезона. Во-первых, это компания Ростелеком, которая победителям дает годовую подписку на сервис Ростелеком Лицей. А также у нас есть прекрасный приз от специалистов Института развития перспективных проектов в образовании. Это Open Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кирилловича Амосова, который дает классный тренинг для ребят. Я бы хотел получить такой тренинг сам, сидел бы на их месте и не волновался. Тем более ребята в 8 классе, самый кайфовый класс, у них еще не ОГЭ, не ЕГЭ, им не нужно думать о детях, о налогах, обо всем, о чем думаем мы с вами. Поэтому давайте узнаем еще раз, если вы подключились только-только, правила нашей игры. Кстати, я вам советую посмотреть предыдущий сезон и посмотреть динамичный, безумный блиц. Надеюсь, вы будете с нами и дальше. Правила такие. Я задаю вопросы из разных областей знаний. Например, биология, география, история, общие вопросы. Ребята получают возможность посовещаться чуть-чуть, немножко, секунд 5. Потом они дают мне ответ, правильный или неправильный, но я даю вопрос уже следующей команде. И в конце мы узнаем, кто победил. Тот, кто победил, проходит дальше. Тот, кто проиграл, у того мы отбираем квартиру у их родителей. Шучу, конечно, нет. Они просто уйдут дальше и будут болеть за тех, кто пошел вперед. Я надеюсь, вы поняли правила. Главное набрать больше всего ответов правильных. Главное отвечать вовремя, читать книги и любить жизнь. Итак, начнем, пожалуй, мы с нашей разминки, куда входят общие вопросы. Но напомню, что у нас сидят живые люди, а не искусственный интеллект, поэтому хотелось бы узнать о них немного побольше. Итак, Василий, скажи, пожалуйста, тебе проще, что рядом с тобой твой одноклассник? Или наоборот, ты думаешь, что ребята сейчас будут за счет того, что с разных школ, бороться активнее? Как ты думаешь? Скорее проще, потому что с ним совещаться проще, общаться проще. Отлично. Виталий, а вы с Василием в классе как-то общаетесь? Да, Виталий, какой у тебя любимый предмет? история. История. Василий? Информатика. Информатика. Ребята объединят свои знания, скомбинируют их, и, может быть, это принесет им победу. Как вы думаете, сможете победить эту пару игроков? Да. Есть уверенность? Василий? Возможно. Менее уверен Василий в себе, но Виталий за счет своей уверенности поведет команду вперед. Итак, следующая команда у нас это Артем и Яна. Артем, скажи, какой у тебя любимый предмет в школе? Информатика, математика и физика. Ты в них силен? Мне кажется, да. Так, Яна? У меня скорее математика. Математика. Как вы думаете, вот эту двойку с одного класса сможете победить? Думаю, шансы есть. Будем пытаться. Отлично. Желаю вам всем удачи, ребята. И давайте начинать. Давайте, чтобы узнаем, к какой команде подойдем первой, я попрошу Василия и Артема сыграть в камень, ножницы, бумага. Давайте, Василий, Артем, давайте. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Все, спасибо. Начинаем с команды Василия. Ничего страшного, потом мы идем к команде Артема. Итак, вопрос первый вам. Как называется улица, на которой жил Шерлок Холмс? Можете посовещаться. У вас есть немножко времени. Можете посвящаться. 3, 2, 1. Есть ответ? Нет ответа. Бейкер-стрит, конечно же. Переходим к этой команде.
Как называется поле, где выращивают арбузы? Я засекаю время. У вас есть немного времени посовещаться. Вдруг ваш напарник знает, а вы нет. И время. Как называется поле, где выращивают арбузы? Грядки. Нет, к сожалению, это бахча. Итак, переходим к этой команде. Как называется священное якутское дерево в мифологии и фольклоре, которое делит на верхний, средний и нижний мир? У вас есть чуть-чуть времени. 3, 2, 1. На якутском языке. Давайте. Как называется это дерево священное? Есть? Пропускаем. К сожалению, ребята не знают, что, видимо, у них впереди. Аллукмас. Конечно же, Аллукмас. Переходим к этой команде. Как называется первое выступление артиста, когда он только впервые выступает? Дебют. Правильно! Есть балл у этой команды. Молодцы. Переходим сюда. Как называется откидной головной убор, который пришит к другой одежде? Капюшон. Правильно! Идем сюда. Кто написал, точнее даже придумал такого персонажа, как Винни-Пух? Фамилия автора. 3 буквы. 3, 2, 1. Мил. Был такой автор, который придумал его. Хорошо. Большой коллектив музыкантов. Одним словом, как назвать? Много-много музыкантов. Все играют. Ими руководит дирижер. Оркестр. Оркестр, правильно. Хорошо. Какой металл идет под формулой аурум? Аурум. Золото. Золото, правильно, молодцы. Хорошо. Мемный вопрос, легкий. Самое русское дерево. Береза. Береза, правильный. Не забывайте совещаться с вашим коллегой, потому что вы работаете в команде. Кто защищает обвиняемого? Адвокат. Адвокат, правильно. Очень хорошо. Какой овощ защищает от вампиров? Чеснок. Чеснок. Хорошо, хорошо. Какая была денежная единица Германии до того, как появилась евро? Можете посовещаться, не забывайте, у вас есть ваши законные 5 секунд. Иногда это действительно подходящее время. Кто из вас ответит? Марки. Марка, правильно! Это была Марка. Идем сюда. Кто написал «Горе от ума»? Грибоедов. Отлично. Виталий рвется вперед, не забывай совещаться с Василием, который скромно ждет, пока ты ответишь. Итак, кто является основателем Санкт-Петербурга? У вас есть времечко. Петр Первый. Петр Первый, это правильно. Петербург, да, Петербург, собственно, оттуда и пошло, и он стал героем, как вы знаете, произведения «Медный всадник». Идем сюда. Как называется ледяная глыба, плавающая в океане? Довольно опасная для кораблей глыба, и мы знаем такой фильм. Айсберг. Правильно, айсберг. А ты такой холодный, как айсберг в океане. Идем сюда. Кто составил, это русский человек, периодическую таблицу химических элементов? Менделеев. Менделеев, правильно. Она ему, как вы помните, приснилась. Это вы помните. Какой предмет нужно бросить утопающему? Если человек упал за борт, какой предмет нужно ему бросить? Подумайте, у вас есть ваши законные 5, ну, может Спасательный быть, я даю круг. 6. Спасательный круг, правильно! Идем сюда. Слушайте внимательный вопрос. У скольких месяцев 28 дней? Можете 12. А? 12 У минут. всех месяцев, правильно, конечно, вопрос был на логику. Следующий вопрос. Вспомните сказку. На каком музыкальном инструменте играл такой герой, как Садко? Была сказка, где Садко на дне моря играл на одном музыкальном инструменте. На каком? Может быть, ваши родители читали вам эту сказку. Есть ответ? К сожалению, нет, но это были гусли. Это были гусли, такой струнный славянский инструмент. Идем сюда. Последний вопрос в этой категории. Из чего, согласно одной бытовой старой сказке, сварил кашу жадной старухе солдат? Из топора. Из топора. Ну, мы знаем прекрасно, что он добавил немножко гречки, немножко соли, немножко масла. Ну, конечно, там был топор. Спасибо, ребята. Так, у нас есть, оказывается, здесь еще один вопрос дополнительный. Как раз про Якутию. Я хотел задать его в конце. Так, сюда вот. Сколько Франций или Германий примерно влезает в Якутию? Сколько? Это вопрос
тоже очень мемный. Я думаю, многие слышали, что в Якутию влезает столько-то ферранцевых. Ваши цифры? 6. 6, нет, слегка преувеличили, ребята, 4 все-таки. 6 это немножечко многовато. Но 4 мы приняли бы, может быть, даже, я бы сказал, что вы просто думаете о том, что республика должна увеличиваться. Патриоты нашей республики. Хорошо, хорошо. Интересный факт. Мало кто знает, но Сахара по размеру, как пустыня, практически занимает всю Европу. То есть, если ее расположить. Да, она не сильно меньше, но так или иначе мы должны осознавать, что наша планета очень большая. Есть места, где бы мы не хотели жить. И, например, я, хотя люблю лето, не хотел бы провести все лето в Сахаре. И меня устраивает вполне лето в Якутске. Хотя мы знаем, что воздух здесь бывает очень сухой. Но ребята готовы отвечать на очень разные вопросы. Они из географии, из биологии, из математики. И, конечно, как вы поняли, по моей подсказке, какая дальше категория нас ждет? География. География, правильно. Мы переходим к вопросам из разряда географии. Итак, география. Ребята, какая страна самая большая в мире? Россия. Россия. Правильно. Идем дальше, сюда. Крупные пустыни, высокие горы, континентальный климат с жарким летом и холодной зимой. Климат какого региона? Можете посовещаться. Крупные пустыни, высокие горы, континентальный климат с жарким летом и холодной зимой. Это климат какого примерно региона? Виталий и Василий посовещались, и, может быть, у них есть какой-то ответ. Я вижу, они совещаются, я не буду их, ребят, прерывать. Будем все-таки как-то этично слушать. 3. Последний раз, и сразу же ответ давайте. Крупные пустыни, высокие горы, континентальный климат с жарким летом и холодной зимой. Это климат какого региона? Дальний Восток. Дальний Восток я принимаю, к сожалению, не совсем точно. Средняя Азия. Средняя Азия, но ребята, по крайней мере, были очень близки. Идем сюда. Назовите крупнейшее озеро мира. Можете посовещаться, конечно же. Ребята посвящались, они были большие молодцы. География, честно, сложно. У меня в моем школьном аттестате всего 2 четверки. География и английский. И я всегда шучу. Я никогда не уеду из России. Потому что география и английский – мои слабые стороны. По всем остальным предметам 5. Итак, ребята, я потянул для вас время. Давайте ответ. Самое большое в мире озеро. Ну давайте, пусть будет озеро Мичиган. К сожалению, неправильно. К сожалению, неправильно. Ответ тоже такой популярный. Это Каспийское море. Потому что Каспийское море на самом деле считается озером, да? И оно расположено и в России, и в Казахстане, и в Иране, Туркменистане, и в Азербайджане. Конечно, хотелось бы, чтобы оно принадлежало только России, но об этом мы пока говорить не будем. Идем дальше. Какие причины вам, ребята, да? Смотрите, слушайте вопрос внимательно. Какие причины формируют горы? То есть из-за чего формируются горы? Вопрос несложный, просто нужно посмотреть шире. Что происходит, из-за чего создаются горы? Движение тектонических плит. Правильно! Очень грамотный ответ. Движение или столкновение тектонических или даже литосферных плит. Переходим сюда. Что это за термин? Большая природная зона с характерной флорой и фауной. Например, тропические леса и тундра. Как этот называется термин? Большая природная зона с характерной флорой и фауной. Лесотундра. Неправильно совсем поняли вопрос, да? Вот послушайте. Термин «большая природная зона с характерной флорой и фауной». Например, тундра или тропические леса. Вот есть термин, как называется это? 4 буквы. Зона. К сожалению, неправильно. Биом. Переходим сюда. Какие природные ресурсы, назовите хотя бы 3, наиболее характерны для Сибири? Можете посовещаться. Конечно, у вас есть время. Времени часто в нашей жизни не хватает. Мы все куда-то спешим, но у ребят, у 8-классников есть время. У них есть будущее, искусственный интеллект и, конечно же, мозги. А мы с вами послушаем их правильный ответ. Природный газ, нефть и алмаз. Ну, я третий не могу принять. Подумайте еще. Природный ресурс характерен. Алмаз, я не могу сказать, что он наиболее характерен. Пропустили одно. Газ, вы сказали, да? Нефть. И третье что-то будет? Каменный уголь. Есть! Есть! Молодцы! Газ, нефть и уголь, молодцы! Тут еще под бонусом, ну, можно было сказать, сам лес. Потому что лес тоже, да, для Сибири свойственен. Ну, переходим к ребятам. Самая длинная река в мире.
Причем здесь есть два варианта. Может быть, ребята посвящаются, назовут мне один. Потому что один источник говорит один, другой источник другой. Нил. Нил! Нил! Правильно! Кто-то говорит Нил, кто-то говорит Амазонка. Мы приняли бы оба варианта. Переходим сюда. В какой стране, вы, скорее всего, не знаете, но попробуйте на слух воспринять. В какой стране находится город Картахена? Можете посвящаться. В какой стране находится город Картахена? Надеюсь, прошу прощения, надеюсь, я его правильно выговорил. Может быть, Картахена, но мне кажется так. Тунис. К сожалению, неправильно. Испания. Переходим сюда. Горы между Европой и Азией называются... Посовещайтесь. Горы между Европой и Азией, которые их делят, называются... Уральские. Правильно, Уральские горы. Есть не только уральские пельмени, но есть и Уральские горы. Переходим сюда. Столица Индии. Подумайте, не спешите. Подсказка, там есть дефис. Нью-Дели. Правильно, правильно. Итак, география закончилась. Можете выдохнуть, если у вас, как и у меня в школе, в географии были проблемы. Но мы идем дальше. Но сначала интересный факт. Можно просто подумать, да, ребята, кто способен спать 3 года? Нет, это не человек, который вернулся из армии, и не человек, который сдал наконец-то ЕГЭ, а это определенное существо, которое может спать 3 года, чтобы выждать засуху, холод, голод, возможно, повышение налогов. Ну, как вы думаете, что это за существо такое? Не человек. Способно спать что-то 3 года. Есть вариант? Биология, как вы понимаете, подсказка вам, да? Ну-ка, есть? Нет? Улитка! Улитка может спать 3 года, пока ее французы не вытаскивают и не едят. Они где-то прячутся, где-то эти улитки 3 года, пока их ищут французы. Но, возможно, я ввел вас в заблуждение, и вы сейчас подумали, что у нас будет биология. Нет, дальше нас ждет математика. Чтобы вы не расслаблялись, я вас этими улитками запутал. Да? Математика. Ребята дали друг другу 5, поэтому, видимо, они готовы вырваться вперед. Математика – одна из моих тоже нелюбимых наук, но так или иначе мне как гуманитарию и филологу все-таки приходится с ней справляться, когда мне приходит квиток по работе, и я пытаюсь понять, пришла ли мне зарплата или меня пытаются обмануть. Так, число π состоит, как его правильно написать? Подумайте, из каких чисел, цифр состоит число π? Сколько это? Давайте так, сколько? Вот так, просто. Сколько число π? Давайте. Примерно. Мне не надо назвать все вот эти 20 миллионов цифр, которые дальше идут. Первые 3. Мне хватит первые 3. 3,14. Правильно! Мне этого достаточно. Это правильный ответ. И мы идем к ребятам дальше. Итак, слушайте вопрос. Слушайте вопрос. Если у прямоугольника длина равна 8 сантиметрам, а ширина 3 сантиметрам, какова его площадь? Если длина 8, а ширина 3, какова его площадь? 24 И сантиметра. это правильный ответ. И это правильный ответ. Идем сюда. Идем сюда. Вопрос очень сложный даже для меня, а я думаю, что для ребят нет, потому что они сидят, готовы, математику здесь вот любят, эта команда. Какое число нужно добавить к 45, чтобы получилось число, делящееся на 9? Подумаем. Угу. Любое число должно делиться. Какое число нужно добавить к 45, чтобы получилось число, делящееся на 9? 0. 0? 0 или 9? Можно добавить 0. Может, ребята подсказывали там шепотом 9 и тоже были правы. Потому что если добавить 9, то будет 45 плюс 9, это 54. Можно добавить любые числа кратные 9. Да, либо 0. Хорошо, перейдем сюда, ребятам. В магазине, вспоминаем 3 класс, продают яблоки по 15 рублей за килограмм. Очень дешевые яблоки. Можно мне этот магазин? Сколько денег нужно, чтобы купить 3 килограмма? 45, отвечает Василий мгновенно. Возможно, он часто торгуется. Этот человек, который говорит, давай 40, ни тебе, ни мне. И расходимся. Вот молодец, Василий. Вот. Я торговаться не умею, даже за яблоки. Переходим к ребятам. В последовательности чисел 2, 4, 8, 16, какое число будет следующим? 32. Все правильно, все правильно. Переходим сюда. Если увеличить число 18 на 30%, какое получится число? 18 увеличить на 30%. Какое получится число? Там с десятыми, если что, подсказка дает. 5, 4, 3, 2, 1. Я слушаю. Василий.
Все правильно, до десятых. Вот это надо вместо калькулятора с собой носить Василия. Правда, Василий в карман не влезет, но, возможно, в виде рюкзака на спине таскать его придется, чтобы он подсказывал. Спасибо. Переходим к этой команде. К какому числу нужно прибавить 12, чтобы полученное число было кратным 5? Ну, 3. 3. Отлично. Ребята в математике отвечают легко. Для меня это абракадабра, как будто я прочитал что-нибудь на китайском языке. Ну, 3. Примерно вот так я это слышу. Надеюсь, он был прав. Переходим сюда. Вопрос вам, ребята. Василий и Виталий, вы готовы? Какую форму имеют соты пчел? В виде какой геометрической фигуры? Соты пчел. Шестиугольник. Правильно! Переходим к ребятам. Итак, вопрос звучит следующим образом. Есть такое математическое, в скобочках, растение. Подумайте, как оно называется? В названии этого растения есть что-то математическое. Число. Подумайте. Есть два таких растения, но одно мы явно слышали где-то. В нем есть число. Итак, Артем, Яна, есть ответ? Нет? Тысячелистник. Есть такое растение, тысячелистник. Я вижу, что группа поддержки ответила правильно. Вот. Но переходим к Василию и Виталию. Заключительный вопрос, после которого нас ждет видео-вопрос. Итак, скажите, ребята, вы машинами увлекаетесь? Нет, пока нет. Скажите, в какой машине в марке 4 кольца? Можете посвящаться. Ауди. Правильно! Ауди, а говорят, не увлекаются. Видимо, и Василий, и Виталий мечтают уже, когда у них будет Ауди, и они будут рассекать по городу и говорить: да, я поднялся на математике. Хорошо, у нас закончились вопросы по математике, там, географии, общие вопросы. Сейчас будет вопрос, видео-вопрос от депутата Государственного собрания Ил-Тумен. Всем привет, меня зовут Дмитрий Паньков, я являюсь народным депутатом Республики Саха-Якутия. Сейчас я нахожусь в городе Мирный, и у меня к вам вопрос. Как вы думаете, как расшифровывается название самой крупной российской алмазодобывающей компании «Алроса»? Алроса. Спокойно пишите, чтобы другая команда не подглядела. Да. Сдаете мне. Ага, так. И вот он ответ. Это аббревиатура «Алмазы России Саха». Итак, ребята увидели вопрос «Кот в мешке» от нашего гостя и написали мне здесь свои ответы. Мы сделали в такой манере, чтобы никто не услышал ничей ответ. И обе команды написали «Алмазы России». Молодцы, но не хватило буквально одного слова. Алмазы России и Саха, то есть Ал-Ро-Са. Я тоже когда-то думал, что алмазы России, но почему тогда Саха? Спасибо, ребята. Я сейчас уберу эти бумаги, и мы с вами подведем итоги. Вы не поверите, но у нас обе команды по подсчетам баллов вырвались вперед. Василий, Виталий, молодцы. Яна, Артем, вырвались. Одинаковое количество баллов. Но сейчас нам нужен победитель. Поэтому незапланированно, супер энергично, динамично мы идем в блиц. Прямо сейчас мы импровизируем. И ребята будут слышать одинаковые вопросы, мгновенно реагировать и попробовать ответить. Для начала давайте 3 вопроса. Одна команда может вырваться вперед. Всем желаю удачи. Ребята, молодцы. Я вижу, как Виталий максимально собран, руку держит. Василий спокоен. Яна, Артем, волнуетесь? Немного. Молодцы, вперед! Все одинаково собрались. Молодцы еще раз. Я не знаю, я бы проиграл давно, а они молодцы. Итак, поехали. 1, 2, 3. В прямоугольном треугольнике сумма квадратов катетов равна квадрату гипотенузы. Что это за теорема? Пифагора. Здесь первая, Пифагора. Дальше. Второй вопрос. В 1986 году какая произошла мировая трагедия? Чернобыльская катастрофа. И третий вопрос. Мы все равно его озвучим. 1, 2, 3. Они передают импульсы, электрические сигналы, включают нейроны и гниальные клетки. Где происходят эти процессы? В головном мозге. Точнее, в нервной ткани. То есть, в принципе, и в мозге, и в нервной ткани. Буквально с отрывом в 1 балл
Команда Василия и Виталия вырывается вперед, и мы их поздравляем! Аплодисменты! Пожмите руки команды друг другу. Это была сильнейшая битва. Честно, и Артем, и Яна молодцы, и Василий, значит, и Виталий. Все, это была программа «Эрудит». Ребята, смотрите интересные фильмы, читайте интересные книги, подключайтесь к «Эрудиту», а мы ждем вас в следующей передаче. Все, ребят, спасибо.